Здравствуйте! Сегодня мы рассмотрим обзор возможностей программ 1С бухгалтерии 3.0 и Камин 3.0. И Камин 3.0, да. Вопрос первый по бухгалтерии. Как заполнить возмещение от ФСС для того, чтобы они автоматически представлялись в отчеты? Для этого необходимо нам создать документ поступления на расчетный счет. Мы заходим в раздел «Банк и касса», «Банковские выписки». Открываем документ, создаем по кнопке «Создать поступление», выбираем вид операций «Прочее поступление», выбираем плательщика, соответственно, ФСС, проставляем сумму возмещения и отражение в бухгалтерском учете проставляем счета расчетов. То есть, если у нас пришли возмещения от ФСС по 6901, мы проставляем соответствующую сумму 6901. Эта сумма 10 тысяч у нас пойдет в расчет по страховым взносам. Открываем расчет отчеты, регламентированные отчеты и создаем по кнопке «Создать» расчет по страховым взносам. Открывается у нас отчет. По кнопке «Заполнить» мы заполняем отчет. Переходим в раздел 1, приложение 2. Эта сумма у нас отразится по строке 0,80 возмещено от ФСС на выплату страхового обеспечения. Далее нам необходимо отразить возмещение ФСС НС. Также мы создаем банковскую выписку, поступление. Только за место счета 6901 мы выбираем счет 6911. Соответственно, это счет у нас расчеты по обязательному социальному страхованию от несчастных случаев. Заполняем, соответственно, такие же поля «Прочие поступления», вид операции. Выбираем плательщика ФСС, сумму возмещения и счета расчетов 6911. Виды платежей в бюджет у нас будет налог начислено, уплачено. И если необходимо назначение платежа, мы помечаем, откуда и за что пришли деньги. Соответственно, проводим документ. Эта сумма у нас отразится в отчете 4 ФСС. Заходим также в отчеты, регламентированные отчеты, и открываем, либо создаем по кнопке «Создать» отчет 4 ФСС. Нажимаем «Заполнить», у нас заполняется отчет. Далее мы переходим на таблицу 2. «Заполнить». Нажимаем еще раз. Данные перечитались. И затем у нас вот по коду строки 6 у нас прошла сумма, получена от территориального органа на банковский счет, то есть наше возмещение по НС. Далее. Вопрос номер 2. Как начислить пени, штрафы за нарушение налогового законодательства? В программе начисленные пени и штрафы отражаются вручную, документом «Операция вручную». Это у нас раздел «Операции», операция, введенную вручную. По кнопке «Создать» мы выбираем «Операция» и заполняем документ. В содержании мы пишем, чтобы было понятно, за что это у нас, что это за операция. И выбираем дебет. По дебету у нас будет 99,011. Это прибыли и убытки по деятельности с основной системой налогообложения. И выбираем субконты. Это у нас причитающиеся налоговые санкции, то есть наши пени. Затем по кредиту мы ставим 6802. Соответственно, это у нас налог на добавленную стоимость, то есть наш НДС за несвоевременную уплату. И, соответственно, субконты мы выбираем пени недоначисленные и уплаченные самостоятельно. Проставляем нужную сумму пени. Нажимаем «Записать» и «Закрыть» документ. Далее вопрос номер 3. Как ввести полученный пароль либо код в программу Камин 3.0, так как ежегодно у нас мы вносим пароли, но пользователи наши забывают, мы еще раз напоминаем. То есть мы открываем программу Камин, переходим в сервис, далее мы находим
здесь регистрация программного продукта. Выбираем нашу организацию. Сейчас мы быстренько это все сделаем. Заполним необходимые данные. То есть, если не заполнено, то заполняем. Проверяем на корректность, ИНН, КПП и РИК номер. Нажимаем Enter. И далее нам предлагается вариант регистрации. То есть, у нас код уже есть. И мы нажимаем вариант «У меня уже есть регистрационный код». Далее по кнопке мы напишем «Да, мы согласны с введенной информацией» и вносим наш регистрационный пин-код, который нам предоставила фирма Камин. Вносим данные и нажимаем «Готово». На этом регистрация программы закончена. Следующий выпуск новостей вы увидите через неделю на сайте компании Инженер Центр. Всего доброго, до свидания.